Ой, здравствуйте, мои дорогие друзья! Мы рады вас приветствовать в нашем замечательном арт-пространстве БФАвы. И у нас сегодня в гостях удивительная наша Лидия Дикая. Вы помните ее по волшебным чаепитиям. Это человек, который имеет очень много знаний о Востоке, который любит Японию, Китай, которая знает очень многое о чаях, но она кое-что сегодня вам откроет по нейрографике. У нас уже были на эту тему несколько эфиров. И вот сейчас возникла все-таки еще раз эта тема, эта возможность у нас сейчас есть, и мы сейчас вам будем ее демонстрировать. Буквально несколько минут у нас здесь двери готовы открыться. Мы сейчас сделаем, зафиксируем все. А Лидушка может начинать хотя бы такую теоретическую часть. Хорошо. Тогда я начинаю. Здравствуйте. Я рада приветствовать всех, кто сейчас с нами или потом посмотрит это видео. Дело в том, что раз возникла такая необходимость что-то рассказать о нейрографике, я хочу сказать, что нейрографика – это сравнительно недавно появившаяся техника, но она интересна. Она интересна тем, что ее можно использовать в любое время, в любом месте. Для этого вам достаточно иметь маленький блокнот или какие-то листики бумаги, в общем, очень непритязательная должна быть какая-то обстановка, и у вас может быть минимум. Вы можете где-то сидеть в транспорте, вы можете сидеть где-то на не очень интересном мероприятии, по секрету. Вот. И вы себе можете, ваши планы какие-то есть? Планы есть. Желание потратить время с пользой тоже есть. И в таком случае вы можете использовать нейрографику очень просто. Представьте себе, что у вас, я сейчас беру вот такой лист А4, но А4 это для того, чтобы вы видели. Да, чтобы вы видели, потому что можно брать хоть половинку от такого. Хоть четвертинку. Да, неважно. Важно, что нейрографика направлена не к вашей логике. Мне когда говорят, я не буду рисовать, я не художник. Да, не все художники, правда? Но у всех есть планы, у всех есть бумага, и у всех есть что-то, чем они могут рисовать. И поэтому, когда вы... Я попробую приблизить эфир. Это позволяет пространство камеры. Извините, я вас чуть-чуть перебью. Угу. Тогда, когда вы стараетесь для себя, это не для кого-то. Здесь никто не ставит оценок. Здесь действительно не нужно уметь рисовать. Здесь есть несколько очень простых правил, которые помогут вам немножечко отдохнуть и посмотреть на ситуацию, которая у вас есть, с какой-то другой стороны. Потому что, знаете, как получается, вроде как проверенное старое, оно очень привычное, вроде как безопасное. Ну вот есть такая вот, раз мы это уже проходили и выжили, значит, это безопасно. Но на самом деле время меняется, мозг устает, и мозг перестает развиваться. Он идет ленивцем, мозг вообще такая хитрая штука, между нами по секрету. И он начинает идти ленивцем, он говорит, зачем тебе вообще что-то надо? Да делай так, как раньше. Так, как раньше не получается. Но не получается, потому что время меняется, меняется быстро. И в таком случае, что нам нужно сделать? Нам нужно взять бумагу. Первое, то, что я сейчас покажу, этого вам будет достаточно для того, чтобы поработать со своими собственными какими-то задачами, которые у вас есть.
Дело в том, что когда вы начнете эту практику, у вас начнут образовываться новые нейронные связи и укрепляться старые. Поэтому тогда, когда вы работаете, вы отвлекаетесь от привычных шаблонов. Я еще раз это повторяю, потому что привычные шаблоны нам не могут уже служить 100% так, как раньше. Поэтому что мы делаем? Мы берем фломастер. Нам нужен маркер. Вот есть вот такой, вот, а я его вот так, Ну да, вот, на большой светлое. размер. Но Мгм. вот такой маркер нам сейчас не понадобится. Я специально его взяла. Вот такой сейчас нам не нужен. Нам нужен средний. Вот средней толщины, и линия должна быть средней толщины, не тонкая. И паста в этом случае не подходит. Вот что не подходит. Почему нам нужен черный цвет на белом листе? Потому что он позволит нам не отвлекаться на самом-то деле. И вот что мы делаем. У нас лист – это поле наших возможностей. На самом деле любая линия может выйти за границы поля. То есть мы так себя условно рисуем, но мы знаем, что эти линии за границы поля выходят. Мы же не ставим им какие-то рамки. Поэтому получается, что мы начинаем вести нейролинию, помня о том, что мы наблюдаем за тем, что мы дышим, потому что многие задерживают дыхание, когда начинается вот эта вот работа, люди забывают дышать. А дышать нужно. Вот. И поэтому получается так, что мы начинаем вести линию, не задумываясь. Вот мы отключаем логику, и мы начинаем вести линию, вот, рука ведет ее сама по себе. Понимаете? Вот она у вас. Ну, пока Лидушка ведет линию, я напомню показания для того, чтобы заняться действительно нейрографикой. Это прежде всего стресс. Это прежде всего состояние грусти, печали, какой-то тревоги, каких-то вопросов, которые вы не можете решить, стояние на перепутье. То есть вот такие удивительные моменты, они служат тому, чтобы вы могли себе использовать эту технику для получения результата. Я сейчас беру эфир и попытаюсь вам сейчас сделать вот наглядную вот такую вот картину мира. Вы увидели уже лицо говорящего, а теперь вы видите то, что вы можете делать. То есть вы можете слушать скучного лектора или абсолютно пустую болтовню вокруг вас, и ваша рука может водить абсолютно произвольно, совершенно не задумываясь, по любому формату листика бумаги, даже если это будет клочок какой-то бумаги с вашего блокнотика. Да, да. И вот получается, что когда мы провели эти линии, у нас линия, рука должна двигаться произвольно. Но если сложно начинать такую работу, мы берем другой лист. А почему может быть сложно? Бывает затруднительно. Человек говорит, а как я буду вести линию? А у меня рука не слушается. А я не могу. Я не понимаю как. В теле без практики образуются некоторые зажимы, которые нужно каким-то образом снимать. Ну, каким образом мы можем снимать? Есть очень хорошая техника. Это рисование кругов. Если сложно начинать вот так работать, то что мы делаем? Мы начинаем просто рисовать круги. Мы можем рисовать вот так их. Мы можем рисовать их вот так. То есть не важно, чтобы было по часовой стрелке спирали. Неважно. Мы можем рисовать просто кружки. Вот что, кружки они могут... Желательно, чтобы таких кружков не было. Желательно, чтобы кружок был замкнут. Почему? Сейчас мне немножко стол шатается. Так, я держу его. Для чего, чтобы кружок был замкнут? Круг, как правило, это безопасность. Это чувство безопасности.
Поэтому круглые линии наш мозг воспринимает хорошо. Но есть волшебный круг, вы помните по Гоголю, да? Да, Угу. есть волшебный, это тоже безопасность, это некая граница. И вот вы можете, если у вас возникают какие-то неприятные ощущения, когда вы начинаете спирали рисовать, то на это нужно обратить внимание, лучше переключиться на круги. Круги могут накладываться один на другой, мы можем абсолютно спокойно рисовать круги. Просто вот вы можете начинать рисовать круги. При этом вы, у вас должно быть терпение к себе. У вас не получится ровные круги. У вас они будут какие-то рваные, могут быть корявые, какие угодно. Это все хорошо. Главное, что вы начали. Оценок никто не ставит. Это вообще вы делаете только для себя. Поэтому вот такие круги, которые пересекаются между собой. Они могут с неровными краями быть. Не будьте к себе очень Не будьте придирчивы к себе, начинайте. требовательны. Вы можете в любую сторону их рисовать. Вот видите, я в любую сторону начала, но это не страшно. Это вообще все, чем... Главное, чтобы они были замкнутые, то есть ваше состояние безопасности будет фиксироваться с каждым кругом. Да, Вспомните наши детские игры, когда я в домике, когда мы рисовали кружок, прыгали в него, и все, никто нас не мог. Это примерно вот то же самое. Угу. И в таком случае, если вам, допустим, легче не вести вот эти линии, дело в том, что вот это очень напоминает нашу нейросеть. И получается, она вообще нейросеть, она очень красивая. И получается, что вот такие вот взоры, они потом, с ними нужно работать для того, чтобы вы чувствовали какие-то свои, яснее разбирались в своих замыслах. Если, я вам сейчас еще одну технику покажу, но если у вас состояние, знаете, бывает вот состояние какое-то такое достаточно возбужденное, вы можете сделать вот такую штуку. Она называется в нейрографике выброс. Выброс делается быстро, в течение 1, 2, 3 секунд. И это очень помогает снять напряжение. Что вы делаете? Да, главное сидеть так, чтобы вы себя чувствовали, свое тело, и ножки не скрещивать под столом. Это важно, потому что когда человек скрещивает ноги, он блокирует свою энергию. Ему сложно, тогда сложнее со своей энергией работать. Ну, мы все как... Дело в том, что если мы не будем в определенной степени останавливать себя, то у нас энергии на все не хватит. А так, вот в этом случае, что мы делаем? Мы берем и делаем вот так. Как будто мы расписываем ручку. Не совсем. Мы всегда на кончик ручки. Пока, когда непривычно, вы можете карандаш просто взять. Но что-то, что дает вам более яркую линию, чем шариковая ручка, чем паста. Потому что паста, она тонкая, вы не сможете. А тут у вас на самом кончике, смотрите, что происходит. Вы берете и все напряжение, вот так вы его выплескиваете, выдаете. Вот так. И это очень хорошо снимает напряжение как таковое. Вы можете перевернуть, еще сделать таких листиков. Левой рукой, правой рукой. Левой, пожалуйста. Кому как удобнее. Да. И вот тут я сделала меньше. Смотрите. Есть это еще одна техника. Дело в том, что когда у нас образуются вот такие вот линии, мы можем сказать точно, что мы находимся в состоянии конфликта. Внешнего или внутреннего, или обоих сразу. И вот тут приходит возможность немножечко это состояние снять. Но это нашему мозгу будет понятно, нашему подсознанию,
что с этим конфликтом можно поработать, скажем так. И мы тогда берем, и вот это, да, я сейчас взяла вот это, для чего? Для того, чтобы, тут понятно, тут кружки, тут какие-то загадочные Волнистые, да. лабиринты невероятные, очень интересные, с которыми мы тоже будем работать. Я это не выброшу. Да-да-да. Просто это, у нас сейчас очень короткий. Первая стадия. У нас короткий ролик, да. И я показала, как можно. Вот, кстати, вот это, сейчас я возьму еще один лист. Вот вы, когда хотите просто подумать над чем-то, есть люди, которые начинают в тетрадке что-то рисовать. Иногда вы едете куда-то в транспорте, если, конечно, вы не за рулем, вот, вы переживаете, как там что-то пройдет, да? Какие-то события. И тогда вы можете сделать еще одну вещь. Я много всего сейчас даю, ну, ничего страшного, постепенно мы это все соберем. Вы можете начать что-то вот себе прорисовывать. Просто брать и вести линию и выводить ее куда-то. Почему? Потому что вы едете, допустим. Ну, вы едете. Какой смысл, чтобы вы волновались? Вы едете. И вот вы чувствуете, как вы едете, и вы двигаетесь. Вы просто в процессе находитесь. Вы просто двигаетесь, вы находитесь в процессе. Механически делаем движение, типа нашей поездки наяву, мы делаем движение на бумаге. То есть наш мозг, ведь у нас мозг как устроен. Мы уже там где-то, мы уже волнуемся, сколько у нас времени осталось, как все пройдет. Мы куда-то двигаемся, мы куда-то все время торопимся. Но наш мозг, если он уже там, он слабо понимает, что происходит здесь. То есть тело с мозгом занимаются совершенно разными вещами. Вам же нужно добраться по месту в теле, без тела никак, правда? Ну да. Вот. А раз вам нужно в вашем теле добраться, допустим, на какое-то совещание или на концерт, естественно, значит, ваш мозг должен понять, что он ногами придет. Нет, по-такому никак. Ну и это помогает понять, что если вы спокойно относитесь к процессу движения, вот это вот у нас проблема у людей западным типом мышления, мы заточены на результат. У нас нету этого состояния, когда есть процесс. У нас мы начали, что-то мы в процессе сделали, до результата добрались, упали и все, уже ничего не хотим. Мало кто может полноценно порадоваться результату искренне, потому что он так устает в процессе, он не видит процесса. Он процесс воспринимает как некую помеху. На самом деле процесс не менее увлекателен, чем результат. Если мы научимся получать удовольствие от процесса, а вот это вот у нас как раз процесс. Вот наш транспорт куда-то едет. И мы едем. Ну, холерикам немножко сложно будет, но нужно стараться, да. Да, но мы можем и мысленно вот эти нейролинии рисовать. Угу. Никто не заставляет вам, допустим, открывать какой-то блокнот или что-то и рисовать. Не всегда такое получается. Но в принципе мысленно эти нейролинии тоже можно вести для того, чтобы вы так не Вы перешли на шепот? Да, для того, чтобы вы так не волновались о результате. Результат все равно будет, какой он будет, такой он будет. Если у вас хватит сил, результат будет лучше. Если сил будет мало, результат может не очень удовлетворить. Но более того, я вам подскажу со своей стороны, вы можете планировать себе позитивный результат и настраивать себя на волну удачи и успеха. Если вы заранее будете переживать и волноваться, что у вас ничего не получится, боже, я зря еду, зачем я это делаю, все равно ничего не будет, будьте уверены, что может небо вас услышать очень неожиданно и сделать то, что вы запрашиваете. Ну, наша бессознательная частицу не слышит. Вот когда говорите нельзя, наша бессознательная говорит «нельзя?»
Очень хорошо. Значит, взял. Вот. Бессознательно так устроено. С этим нужно считаться. Да, так вот, если, допустим, у нас вот такое состояние. Вот достали все, невозможно, выплеснули. Так. И в таком случае, что вы делаете? У вас есть вот такие вот пересечения. Эти пересечения всегда говорят о конфликте. Кстати, в живописи, в психологии живописи абсолютно то же самое. Да. И поэтому что мы можем сделать? Для того, чтобы успокоиться. Есть у нас линии, которые не имеют завершения. Вот они обрываются в поле. Смотрите, в поле листа у нас обрываются линии. Что мы делаем? Мы берем эту линию, вот так аккуратно, и выводим, но мы ее выводим плавно. Вот у нас есть несколько таких линий, мы их выводим плавно за. То есть мы говорим, что мы не замкнуты в своих переживаниях. Потому что человек, как говорят, чайник, да, с закрытой крышкой. Вот это состояние, когда мы можем взять и вывести вот эти все наши конфликтные состояния за Пределы листа. И как бы пределы сознания. Это не пределы сознания. Это мы высвобождаем нашу энергию, которая у нас может идти дальше. Мы не волнуемся и мы не нервничаем. Вот я вижу, какие у меня тут появились линии. Это все Абсолютно произвольно. Да, это было В любую сторону. Да, вы можете выводить эти линии сначала, просто выводите. К краям листа. Да. Ну, фактически вы их выводите за край. То есть вы выводите За предел. свою энергию, которая у вас стиснута, вы ее выводите наружу. Угу. Вот там всего много, энергии много, и вы выводите это все наружу, чтобы вам было легче. И вам будет действительно, у вас будет ощущение, что вам легче дышится. Я думаю, что вот этого нам пока достаточно, и вы вполне можете пробовать то, что я показала, а дальше мы потом продолжим. У меня к вам вопрос Да. по первой вариации. Вот Да. первая вариация, которую человек уже овладел и знает. Как продолжить дальше в этой вариации встречные линии? Вы имеете в виду вот тут? Да. Значит, тут эта работа, если ее начинать, то ее желательно, эта работа большая. Так. Вот если я показала вот эту работу короткую, здесь вы потратите немного времени, сначала все повыводите. Не старайтесь сильно себя грузить этим, потому что вы, когда выводите все это, вы можете навести слабые линии. Вот смотрите, вы их можете вот так вот Усилить. усилить. Что вы в это время думаете? А вы постарайтесь не думать. То есть это делается без вложения какой-то мысли. Мы сюда никак не вкладываем мысль об успехе, Постарайтесь прочувствовать о мире. как у вас спадает напряжение. Так, это для того, чтобы спало напряжение внутри собственного организма. Да, потому что Во время тоже конфликта. ясно видно, что оно все в разные стороны мотается. И вот тут очень острые углы. Острые углы – это всегда конфликт. А мы начинаем это все вот так вот смягчать постепенно и выводить за границы листа. И вы посмотрите, как вы постепенно успокаиваетесь. При этом у вас получатся линии, которые будут пересекаться между собой. Вот, вы, кстати говоря, видите, что я делаю? У вас ведь эти линии ровные, жесткие. Да. А вы начинаете их делать плавными. А эти линии, да, я делаю более плавными. Даже где-то волнистыми. У меня рука ведет сама. Я не заставляю свою руку. То есть у человека, если не ведет волной, то и не надо. Нет, желательно, чтобы ваша рука сама шла. Просто плавно. Чтобы рука двигалась сама плавно. Почему? Потому что не всегда нужно быть вот в такой жесткой позиции. Даже когда вы находитесь в состоянии раздражения, легче справиться с раздражением тогда, когда вы находитесь в более плавном состоянии. Вот сейчас у нас ветер,
И опять начнется что в городе? Деревопад. К Да. сожалению. Но дело в том, что дерево жесткое, а оно ломается, его выворачивает с корнем, его ломает. А гибкое Но просто гнется. гибкое, оно просто согнулось и выпрямилось. И вот точно так же это наше состояние психологическое, когда мы можем прогнуться и выпрямиться, и продолжать что-то делать. И когда мы так делаем, ведь нам для того, чтобы держать жесткую позицию, нам требуется очень много сил. Но у нас сейчас у всех не очень хорошо с запасом сил, потому что мы все слушаем тревогу, мы смотрим все время в телевизоре. Нас все располагает к стрессу. Да, у нас очень непростая ситуация, мы все уже устали. Вот, тем более сейчас осень, с осенью начинают обостряться какие-то проблемы телесного характера и психологического. Осень – это всегда вот это вот состояние, когда хроника, В настроении тоже осень. Хроника, да, осенняя хандра, до этого мы потом еще дойдем, напишем кое-что сюда. Но дело в том, что когда наступает вот это состояние, когда хроника о себе дает знать, ну, это тоже нужно. Обостряются все заболевания, которые, может быть, так дремлют в организме. Да, у нас было очень жаркое лето, в общем, где-то нужно брать ресурсы. И вот мы начинаем вот это все сначала вот таким вот мягким образом постепенно сводить, чтобы оно было более гибким. И я еще раз повторю, пожалуйста, наблюдайте так, чтобы ваша рука, неважно, как она ведет, она должна, вот представьте себе, что ваша рука ведет сама по себе без вас. Без всякого напряжения. Без напряжения и абсолютно произвольно. Нейролиния отличается от обычной линии тем, что вы ведете ее без конкретного замысла. Я имею в виду логически, вот жестко процесс вы не контролируете. Вы делаете так, чтобы вам было просто комфортно. Ваше состояние облегчится, потому что вот это состояние конфликта и жесткости, оно немножечко спадет. В любом случае желательно иметь такой ресурс. Вот. И вы скругляете. Вот видите, у меня остались такие линии. Желательно, но я их сейчас не заканчиваю, чтобы вы видели как образец. Угу. Потому что вот это, допустим, тоже, если начинать такую работу, ее вообще-то желательно будет завершать. Я поэтому даже сейчас не показываю пока как, потому что у нас есть вот это, мы потом будем завершать это. Угу. И я думаю, что сейчас нам пока что хватает. Сейчас вот главное, это же не за один раз делается. Вы сделаете таких 1, 2, 3, 5, сколько вам захочется. Вы это делаете для того, чтобы раскрыть свой потенциал. На самом деле это раскрывается потенциал. И на самом деле у вас конфликтная ситуация уже не выглядит так остро в вашем собственном состоянии психики. Потому что бессознательное, оно будет вам говорить о том, что ничего страшного, оно все пройдет. Да, преобразует. Преобразуется. То есть мышечная работа приводит к тому, что идет подсознательное подключение. Да, и идет расслабление, немножечко расслабление нашей умственной деятельности, которая забирает очень много сил. Спасибо большое. Мои дорогие друзья, мы сейчас сделали такой маленький экскурс, чтобы вас не перегружать полностью, потому что курс нейрографики очень серьезный, и раньше до 5 лет можно было заниматься нейрографикой. Это вы посмотрите в интернете, кто основатель этого направления. У нас подхватили его психологи самые, можно сказать, креативные и креативно мыслящие, потому что они очень быстро ощутили действительно реальность действия этого метода. И они, конечно же, с удовольствием с нами проводят вот такие вот первые занятия. И я очень надеюсь, что мы с Лидией Дикой продолжим целую серию этих занятий одно за другим, для того, чтобы у нас была серия. А эта серия для вас будет как учебное пособие, потому что сейчас как никогда очень важно приводить свое состояние души в благополучие, в спокойствие, в здоровье.
Если вы будете постоянно на нервах и вариться в тех сомнениях, огорчениях, горестях и проблемах, то это приведет не только к простым заболеваниям типа насморка, как говорят, внутренний плач, но это может привести к намного более глубинным изменениям в организме, начинается онкология и все остальное. Поэтому к этому относиться надо вполне серьезно, но с легкостью. Вот эту легкость мы вам сегодня и преподнесли. Я надеюсь, вам полезен был сегодняшний наш эфир, и ждите наших следующих встреч. С вами были Риточка Колобова и Лидия Дикая. Мы прощаемся. Будьте здоровы и богаты. старайтесь экономить свою энергию, которая вам нужна, и не расходуйте ее понапрасну. Вот, золотые слова. Помните, живите богато, а мы уезжаем додому до хати. Ну, я вам скажу, что я по песням начинаю изучать украинскую мову. До новых встреч. До зустрічі. Так, отлично. Как нам завершить эфир? Вот как? Вот, завершаем.